Здравствуйте, герцог Алина, ученица 3 класса, школы номер 21. Тема моей научной работы – Аральское море, как Казахстан восстанавливает экосистему. Актуальность исследования. Проблема Аральского моря – одна из крупнейших экологических проблем современности. Восстановление моря показывает, что серьезные экологические последствия можно частично устранить. Изучение этой темы формирует у учащихся бережное отношение к природе и понимание ответственности человека за окружающую среду. Гипотеза: если человек будет рационально использовать природные ресурсы и предпринимать меры по загрязнению, то возможно частичное восстановление даже сильно пострадавших природных объектов. Цель – изучить причины высыхания Аральского моря и способы его частичного восстановления. Задача – изучить причины экологической катастрофы Аральского моря, рассмотреть меры, предпринятые для его восстановления, проанализировать изменения, произошедшие в природе после восстановления, показать роль человека в сохранении окружающей среды. История Аральского моря – древние корни. Аральское море – важная часть природного и исторического наследия Центральной Азии. Оно обеспечивало людей водой, пищей и благоприятными условиями для жизни, влияло на климат региона, способствовало развитию рыболовства и хозяйственной деятельности. Аральское море сформировалось тысячи лет назад и долгое время было одним из крупнейших озер мира. В 20 веке оно стало стремительно уменьшаться из-за активного использования воды для орошения, что приводит к снижению уровня воды. Причина экологической катастрофы Аральского моря. Главной причиной экологической катастрофы Аральского моря стало нерациональное использование воды для орошения сельскохозяйственных полей, особенно глубоко в 20 веке. За несколько десятилетий Арал потерял почти 3/4 объема, и реки перестали достаточно поступать в море. И оно разделилось на части. Закрылись предприятия, гигантские повороты, возникли проблемы занятости населения. Это привело к исчезновению рыбы, ухудшению климата и серьезным экологическим проблемам в регионе. С высыханием Аральского моря климат стал более экстремальным, погибла рыба и растительность, обнажились соляные и химически загрязненные залежи, вызывавшие соляные бури, распространявшиеся даже на другие континенты. Погибла сельскохозяйственная деятельность, прекратились спорты рыболовства, сократилось количество животных и исчезли природы. Меры предприняты для восстановления Аральского моря. Для восстановления Арала были приняты меры по сохранению воды и улучшению экологии, главным образом строительство капотина, удерживающей воду в северной части моря. Изменения проводят после восстановления Аральского моря. После мер по восстановлению уровень воды повысится на 42%, а соленость снизилась почти на 75%, что улучшило условия для жизни организмов и частично равно отраченной территории. В море вернулась рыба, возродилось рыболовство, появились водные растения, увеличилось количество животных и птиц. Роль человека в сохранении окружающей среды. История Аральского моря показывает, что деятельность человека влияет на природу. Чрезмерное использование воды вызвало катастрофу, а потери, которые с водой помогли частично восстановить море жизнь в регионе. Президент Касым-Жомарт Токаев подчеркивает важность восстановления Арала и бережное отношение к воде. Водосберегающие технологии, развитие инфраструктуры и озеленение помогают направлять воду в Северный Арал, предотвращать эрозию и улучшать экологию региона.